Это мой сын Роман. Это мой сын Роман. Он не умеет говорить, я его голос, я говорю за него. Рома любит плавать в бассейне, Рома любит шум воды, Рома любит слушать музыку. Рома любит играть с другими детьми, когда вокруг него бегают и смеются другие дети. Я посмотрела видео проекта Just Like You, такой же, как ты. Там дети с особыми потребностями говорят, что они любят. И мы хотим присоединиться к этому проекту. Можно, можно, садись. Опа, давай. Я сел. Я запуталась. Это надо пять. Это моя. Я иду руль мою ватой. Рома молодец. Рома занимается, Рома спортсмен. Ой, какой Рома молодец, да, Рома бежит. Рома бежит, Рома бежит. Молодец. Молодец.